Это лучше. Чого курятина дороже, чим свинина? Не знаю. Вот мы денег, бо просто. Бо ти захотіла повербанки, а сколько они там стоят на тих 2000. Так а що, свинина ж більше не чим Я понимаю, ну типа, блин, ну вот так. Якщо беруть їх так, то зачем тягнути? Поставили нічого. Не беруть, то нічого. Наша сильно замічала, що мало хто бере ці курятини. Ну, а хто це? Я не люблю біконку. Вроді так, не їм, якщо чесно. Так, мама п'є дзвонив. Я тобі сказала, типу, поговори і ти положи. Так хто перезвонив, я чи ти? Я. Чуть не. Ні, не хочу. Я. Добрий вечір. Да, я ж казав, що я готовий. Ну, в 4 їде, а тільки десь тільки 4, а не 5, взагалі-то. Ага, конечно. То ми просто раніше рушили, щоб не спішили. Конечно, а як же? Мы не любим ездить на лыжах. А действительно, киевляне это так. Для приезжих, короче. Да. Та вже трошки почали ремикати, поки сиділи. Я вам віддам гроші, я не без. Хто вам щось звернеться? Включать ці прожектора. Ви візьміть, допустите, а я... Пончик покрашений. Заснути не може. Дякую. Ну, сейчас все равно білий там, де хорошо видно. А ви У що вас там? білет це є на телефоні? Це місце у вас телефон? Ні, не в мене. Щас у мене То хай скріншот. Ти ж пам'ятаєш, що ми завтра відмічаємо? Що чого? Відмічаємо. А ви? Не знаю. В смислі? Мама, ми з тобою балакали. Як ще в Карпатах був. Що ми приїдемо, потім ще будемо сидіти у нас. Ну, 5 числа. Я тобі клянуся, що таке було, що ми балакали. Що мені треба буде їхати завтра в город зачем-то? Звариш такого, що ой-ой-ой. Так що, кажу, мені завтра їхати в город щось. Ну, кажи тоді ти, щоб без 10-2, щоб він вже був. Все, давай. Думаю, може туди не будемо писати. Я чую, твоя мама не сильно оцінює. Чого? Вона типа балакала, блядь, ти кажеш, що? Ти що? Так, І що вона сказала? Вона сьогодні не могла сказати нічого. що хорошо, блядь, що мені тобі писав слово в слово? Просто твоя мама дуже не сказала. Дайте мені горячку. Ні, є розпечатані. Ні, немає. Ні, такі ні, не треба.
вешать тут. С постелью. А? У нас с постелью мы это... У вас електронні, так? Да? Да. Так, точно. Раз. Візьміть постіль. Зараз я прийду з сканером, відкриєте, добре? Он, та вышка мы ее видели. Так, давайте тепер кнопочки ваші. Так.
Олесь. Днепр. Ты сейчас все провтыкаешь, потом говоришь, что я все провтыкал. Не посмотришь. Будем. Ты снова все провтыкаешь. Четыре дома, видишь? Что? Ты можешь показать? Ну, так бы быстрее сообразил, что это путь в никуда. Или инвалидность. Нет. По-разному. После града можно быть психопатом. Сама поднимешь? Да, здесь ничего достаточно.
Та що ти будеш держати чи що? Кинула багато, десь карман. Вон десь на Аркадію з'їздимо. Коли? Коли? Завтра, наверное. Ты сладкий взяла? Не? Що? Сашара. Зарядка? Так нахрен зарядка, зачем слышишь? Наушника. Что, проблемы со слухом? Я слушаю. Самые чувствительные ушки. Что-то мне кажется, что там будет уже процентов 40 только слуха. Это оправдание. Говорю, плавки взяла. Зачем? Мы на Аркадию поедем. И что? Это пляж. И зимой. В принципе, она будет у нас на плюсовая всегда, все равно море не замерзает. Но можно пойти чуть туда-сюда. Угу. А погано не хочешь получить? Нет, это не получилось, это не знаю. Мои знать не знаю, что там будет плохо. А твои ты сама что не расскажешь. Я буду, там не буду. Если ты не получится. Я буду. Не буду. Это не запретит. Да. Угу. Даже не мечтаешь о чем. Угу. Ты не забывай, что у меня силы и кубы. А ты свой листал обычный вагончик. Ну ти що? Да не что. Тут бабусик може то перервати. Ты кажешь. Ну, видиш. Ну покажи. Удиви. Я Принцесса. тебе потом подивлю. Так. Коли залізеш. И что будет? То то останеться поцілувати. І тут ти задумався. А знаю, як тебе остановити? Настя, мои ноги засунут туда. Будет вот так вот. Ах, такая вот ситя. Не понял. Я уверен.
сюда мостиком? Может, не залезешь? Чего? Мне тут хорошо. Жадина. Да. Так постелись. Тебя постелить? Не хочу вылазить. Я тут хорошо лягла. Так я тебя постелю, обратно тебя подсажу. А ты себе постелишь? Да. Ты сначала себе, потом я. Какая разница? Это мы тоже этим поездом поедем. Я вокзал заснял. Скоммуницируй мою фразу. Твое слово я потом снял. Ты сказала, как Саша. Это я так сказал первый раз. Да? А он забрал это слово. Неправильно. Ему лучше идет. Бу. Это мы в Одессу ехали, грубо говоря, в ту сторону. Я типа вот тут лежал, купешка была. И это падла. Работает кондер, открывает, сука, ёбаное окно. Она хуярит не въебала. Я ему стою. Ну что ты мне сквозняк устроил? Сонный же был. Блин, только проснулся, я глаз один еле открыл, второй еще закрытый спит. Я потом сижу дома, чищу картошку, пересматриваю это видео и ржу над этими всеми дичами. А що ти з картошкою робиш? Ти не говориш, що ти її варив. Жарю. Между прочим, нормально. Но этот раз она мне не сгорела. Не сгорела. А не згоріло. Но тот раз да. А жарят там я зажигал сковородку, кастрюлю, оно все загорало, прилипало, потом сода, это все колхоз, короче. Ой, и так не так, и так не так. Смотри, ну просто не было. Де прилізає? Иди вот туда. Куди туди? В попу. Идем. Не, мамочка. Спать не хочешь? Сейчас мы тут заснимем Борисполь и все. А що, просто так сильно? А що, просто так Щоб Ну, там... ну, сейчас. Ну, да. Я Борисполь засниму и все. Мы там не будет ничего. Надо шебу не проспать. Ну, а я стану 4 часа, зараз просто 4 часа. Так шеба в 9 вечера или 10. Без 10. Угу. Конечно. Хорошо растопили. У меня телефон перегрелся уже. Борисполь. Где? Куба тоже хорошо жарит. Обычно. Як ти туди їхала з тобою? Там было холодно. Очень холодно. Да, там было что-то холодно, а тут жарко. Хотя то купа был очень дорогим. Ой, там так красиво. Глянь, смотри, там красиво сейчас. Закат наш. Только закатанный. Солнце тебе. Ну, наверное, в другую сторону посмотрим. Уже видно, за ключку зашло.
Та виключай вже його. Я її накриваю. А може вона відкрутилась, коли я питалася відкрутити? Зняти. Дайте я постелю. Ну? Давай. Олесь, Я не сплю. я тебе просто постелю. Я просто лежу. Давайте удобно сделаем. Саша, я не хочу жарко. Ты не будешь накрываться, я просто матрас раскину. Просто. Ну? Просто. Просто что? Просто. Ну, матрас просто. Подушку. Який матрас? А вон лежит. Вот это тоже. Ну, колхоз. Оно уже грязное. Матрас под тебя стелится, потом просто, потом подушка, а накрываешься ты... Одежда чистейшая здесь. М? Ваша одежда чистая. Да плевать. Там белье 100-летней давности. Таня мені таксі закаже, я приїду на таксі. Не хочешь. Ти знаєш, що тут Таня
тебя. Ой, не буду вже ти сама делать. Не вас кипает, это сама ты как хочешь. Давай там сейчас салфетки. Угу. Ребенка. Ребенка.